Расскажите, как вам сегодняшний спектакль? Вы не первый раз в Краматорске. Да, первый. И, как? и не только с этим спектаклем. Вот. Э -э Эмоции. Э Эмоции. Мне очень понравилось, как принимал зритель. Собственно говоря, вообще этот край принимает по особенному. Здесь всегда народ более открыт. И прямо после спектакля народ очень много, и приходится еще уделять время, ну, чтобы не обижать людей, потому что я понимаю и их желание пообщаться с артистами, но у нас не всегда на самом деле есть желание или силы. Вы с вами родом откуда? Я из Днепродзержинска, вот, но вырос в Десне, это под Киевом, военный городок, так у меня отец военнослужащий. После этого, после Чернобыльской катастрофы, переехали в Артемовск, в Донецкую область. Там я 10 лет жил, учился, После чего поступил в Днепропетровский театральный художественный колледж и переехал туда жить на короткое время. После этого по распределению попал в Макеевский театр, ну точнее он Донецкий театр юного зрителя города Макеевки. Там проработал два с половиной года, после чего переехал в Белую церковь, ну в поисках лучшей жизни, потому что зарплата в театре, собственно говоря, это очень печально даже сейчас. А удается подработать где-то на телевидении? А, Или... Да, бывает, удается, но у меня, скажем так, хобби. Я занимаюсь дрессировкой собак. Поэтому у меня я этим хобби еще подрабатываю. Вот И иногда провожу сценическую речь, мастерство актера в некоторых театральных студиях. Сегодня вы играли на одной сцене с Анфисой Чеховой. Да с какими еще знаменитостями вам удается на одной сцене mm -hmm. играть? работал и с Александром Головиным, работал с Владимиром Стекловым, с Ольгой Сумской, с, еще с Еленой Кориковой. Ну, собственно говоря, с Верой Сотниковой я говорил или нет. Вот. Ну, пожалуй, наверное, все, так не вспомню на скидку. А, вру, с Ольгой Кабос, с Любовью Толкалиной. Вот, пожалуй, весь список. А с кем больше понравилось? Честно говоря, тут сложно сказать, с кем понравилось, потому что я, во-первых, работал в разных спектаклях. Это разные эмоции, разные отношения. Это, ну, это сложно передать и сравнить это, как вот, что вам больше нравится колбаса или я. Вот, поэтому мне по-своему всегда я принимаю любой, любой опыт как урок для себя, потому что ну, не всегда бывает складывается отношение в работе. То есть у меня есть свой взгляд на эту роль, у других артистов свой, какие-то мнения. Мы их постоянно обговариваем, выполняем, Ну, и, конечно, в конечном итоге Иногда приходим к общему знаменателю, иногда каждый искать при своем мнении. А вот, Имеет право. вот хотелось бы еще о собаках да, спросить. Вы такой, видно, жизнерадостный человек, вот как вы с собаками вообще ну, находите этот общий язык, каких пород у вас собаки, да, и а на каком я... уровне хотите добиться успеха в этом я плане? Я не на послушание без разницы каких пород. А. От самых маленьких собак до крупных, таких как алаба и кавказцы. Ну, имеется в виду, вы не выступаете с ними? Просто... Нет, я не выступаю, ну, скажем так, моя собака имеет всякие цирковые номера, но это, скажем так, больше элементы троеборья с собакой. Когда собака там прыгает через хозяина, когда она там запрыгивает мне на плечи, стоит на плечах, или там мы прыгаем через препятствие вместе, такого рода. И, ну, скажем, только послушание, потому что защитно корольная требует определенной амуниции, то есть костюм, специальная защита. Ну, собственно говоря, тратиться на это не хочется, так как это все-таки хобби. <с> ну, может, оно когда-то перерастет более что-то большое. Я построил свою площадку в Одессе. А, на данный момент я живу в Одессе. <с> вот и семья моя там. Понятно. Не, не многие артисты... В принципе, соглашаются приехать именно в Донецкую область для того, чтобы выступать. А что сподвило вашу труппу для того, чтобы выступить, приехать на Краматорскую говоря, Я здесь просто не вижу такой, такой острой обстановки, потому что под пулями я бы тоже, наверное, не поехал. А так как я знаю, у меня вот в Артемовской до сих пор на дня есть, более или менее я знаю, у меня по всему... По всей Донецкой области есть и друзья, и знакомые, и коллеги, с которыми я общаюсь. Поэтому, собственно говоря, я немножко ситуацию понимаю. А были ли те люди, с которыми вы ну, как бы оборвали свои отношения из-за каких-то, может быть, политических неувязок, взглядов? были такие, которые со мной оборвали, а я в это, я политику, в дружбу не вмешиваюсь. У меня в этом четкая позиция, потому что ну, все могут заблуждаться и каждый имеет право выбора. Поэтому я, скажем так, держу нейтралитет в этой, в этой сфере, чтобы ни в коем случае не перемешивать. Хотя очень часто провоцируют. А что влияет на ваше творчество? Чем вы чаще всего вдохновляетесь? Наверное, вот именно самим процессом. Потому что, когда начинаешь, например, даже давно не работал со спектаклем, когда ты начинаешь его вспоминать, начинаем репетировать, при этом не всегда бывает полноценная репетиция, она может быть просто в подрос слова вспоминаем, потому что мизансцена уже в физике заложена, там можно походить, вспомнить. И начинаешь вспоминать текст, вспоминаешь те эмоции, которые ты подкладываешь э, в этот текст. Ну, и, собственно говоря, когда раскачиваешь свой багаж, вот этих, эмоциональный багаж, э, то ли в репетиционном жанре, то ли это воспоминания какие-то, это вот доставляет удовольствие. Но максимальный кайф, конечно, когда на сцене и зритель доволен. Футболка ваша? Нет, это специально для спектакля сделали. Ага. Так, ну. так, в принципе, все. все да. спасибо. Для подписи да, видео спасибо. ваша фамилия отчество. Дмитрий пожалуйста. Белый. Белый Дмитрий Владимирович. Спасибо.